Всем огромный привет, меня зовут Вера Марковкина, я онлайн-предприниматель. Но прежде всего я еще и мама маленьких детишек, которых, к сожалению, тоже не обошла такая неприятность стороной, как вирус, который сопровождается тем же самым насморком и кашлем. Да, и поэтому сегодня я хочу с вами поделиться одним очень простым, но действенным способом, как вылечить кашель у ребенка. Да и не только у ребенка, и взрослому, просто взрослому понадобится больше в больших таких дозировках. Конечно, благодаря тому, что мы пьем омегу, мы от компании Atomy, как бы у меня детки стали гораздо меньше болеть, особенно учитывая, что у меня старшая пошла в садик, да, и мы, в принципе, не болеем каждые 2 недели, как многие, да, а там поболели всего пару раз за 2 месяца. И то очень-очень легко, слава богу. Смотрите, этот способ придумала не я, этот способ мне подсказала мой партнер по бизнесу. Огромное за это спасибо, Тонечка Мещерякова. Так она лечит своих деток. Когда моя дочка очень кашляла, и был задний ринит, и кашель постоянно, он долго не проходил, и ничего нам не помогало, она нам посоветовала использовать алоэ. Очень просто. Нам понадобится мед и алоэ. Вот я отрезала у себя алоэ. Что мы делаем? Очень просто. Причем, когда вы смешиваете алоэ, она сама очень горькая. Если вы ее смешаете с медом, то ребенок с удовольствием будет есть. То есть вот вы берете мед, отрезаете алоэ, здесь ее, когда резала, она у меня упала. Вот. Так прям разрезаете и выдавливаете сок алоэ прямо на мед. То есть, я не знаю, видно, надеюсь, видно, как капает. Вон, видите, сок прям капает. Вот. И все. И вот это даете своему малышу, да, или же сами, если у вас проблемы, у вас есть кашель. Я дочке давала 3 раза в день после еды. И вы знаете, еще давала запивать водичкой. И кашель у нас прошел, буквально дня через 3. Плюс алоэ я еще использую для того, чтобы снять отек. То есть, когда у ребенка уже нет соплей, то есть они не текут, но отекшие, слизистые, поэтому очень тяжело дышать, берете также алоэ, выдавливаете сок в стаканчик и разбавляете, знаете, в такой пропорции, допустим, если вы выдавили чайную ложку алоэ, то 2 к 1, то есть 2 чайные ложки воды. То есть я это делаю на глаз. И прям пипеточкой закапываете по 2 капельки в каждый носовой проход. Отек снимает моментом. Нас это очень выручает. Так что, дорогие мамочки, пользуйтесь. Я надеюсь, что эти советы вам очень пригодятся и будут полезны. Ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну и, конечно же, здоровья вам и вашим деткам. Пока-пока.